40... Скринька, один вопрос, Катенька. пожалуйста, занятия при поддержке местных болельщиков мотивируют или наоборот мешают? Во-первых, очень приятно то, что нас встретили так хорошо. Пришли болельщики, сегодня открытая тренировка, поэтому большое спасибо и мэрии этого города, мэру, и организаторам. Э они все сделали для того, чтобы наше пребывание здесь было хорошим. Поэтому в нашу очередь мы уже должны порадовать наших болельщиков. Я думаю, тех, кто будет болеть во Франции за Украину. о безопасности говорят, вы ощущаете какой-то дискомфорт с этим, с какими-то усиленными мерами безопасности? Ну, то, что э, рядом с нами есть полицейские. В принципе, секьюрити все делает для того, чтобы для нас это была э, поездка, была комфортной. Надо смотреть в то, что происходит в мире, к сожалению, это реальность сегодня. Но ни в коем случае мы не должны... А, а... Слишком сильно задуматься об этом, поэтому э, наше дело это приехать и дарить людям праздник, тренинский играть штаб, в футбол. Тренинский штаб доволен, как проходит подготовка? Да, все проходит хорошо, поэтому никаких вопросов ни к игрокам, у них отличная отдача, они концентра... концентрация на 100%. Спасибо большое.